Всем большой-большой привет, всем доброе утро. Все в школе уже, дети. Сегодня суббота, выходной. Все остальные спят. Илья с Никой в школу ушли. Я имею в виду спят. Это Савелий, Ульяна и Саша спит. Ему не на работу. А я продолжаю печь блинчики. Вот сколько я уже сегодня напекла. Пеку. Окно еще не открывала. И вообще окна. За окном снегопад. И уже сейчас минус 8 или 9. Непонятно. Это не буду шторку пока открывать. Но там метет. Здесь плохо видно, но метель за окном. И сегодня уже должно быть 0 градусов. Ночью было где-то минус 16. Такая вот у нас погода. Вчера установили елочку. Ну это гирлянда мигающая. Не купили такая. Она не мигающая. Тарапарам-пам-пам. Тарарирарирам. Ульяша своего малыша под елку положила. Не видно, наверное. Вот она у нее лежит. И елочка такая. А то в темноте-то не видно. Приехали в магазин. Хотела сказать, все уже идут. Саша ушел с Ульяной за лопатой. Лопату им надо, мы уже в газовый съездили. Она, наверное, знаешь, я думаю, что он ей купит эту лопатку. Наверное, лопатку, наверное, будет просить. Вот. Я не пошла, осталась. Я что убежала. А потом нам надо сходить. Сапоги, в общем, мне надо посмотреть себе. Мои-то совсем, как сказать, раскололись. Почти. Надо в Ленинский пойдем. Вот тут мама тут сидит с Савиком. Совик. Ну, какой нос. Да. Открыла у Саши вон окошко. Потому что в машине запах не очень такой. Тошнит аж. Вообще-то должны сокращенно быть сегодня обедов. Но все равно до 12 будут учиться. Даже в субботу держат. У меня сапог хочет теперь кушать. Еще вот эти сиденья он новые поставил, они еще какие-то не такие. Вот сиденья вот такие поставил. Ну, оно и неудобное вообще какое-то. Раньше, которые родные были сиденья, они лучше, чем какие-то то ли от Volkswagen, то ли от чего-то поставил, непонятно. Лопату ищет, наверное, до сих пор. Думаю, что у меня вчера нога мерзнет в моих сапогах. Ходили. Да, мне кажется, уже кушать хочет. Идут уже с лопатой. Скажет, что-то это окно открыло. Ульяночка моя, где там? Где моя Ульяночка? Точно, она выпросила у папы лопаточку. Сава, что не поможешь сестре? Конечно, наверное, сама лопату еще покупала. Ой, Уля, тебя 3 человека. Папа покупал. Тяжелая такая Ульяна, так, конечно. Сава чек проверяет еще, сколько лопаты стоит. Две 900 я отдала за сапоги. Посмотрели в Ленинском, там ничего не выбрала. Потом, да, иду сразу в сапогах новых. Мои, потому что хочет кушать. Вот ключ я нашла. Да, мама ключ потеряла. Пришлось бы сейчас болгаркой пилить двери. Ой, скрывать. Савелий несет мои сапоги. И Ульянку ведет. Да, у нас пакет. Еще я вам купила альбом как раз и клей. Надо было Савик купили. Да. Теперь какие-то тоники купили, а Савику на кольцах купили. На кому в школу. Он все школьное уже изрисовал. А Ульяна ему все помогает. Все вытаскивает. А он у нас как лопушок разрешает ей все. Ой,
Уля хоть подобрала. Ой, не могу, Ой. Ой, грех один. Ай. Ну ты даешь. Да, и в школу, значит, еще у детей уроки идут. Я уже подумала, уроки закончились так быстро. А время-то еще утро. По идее, время еще только 11. Пойдем. Сава, прекрати снег раскидывать. Нельзя так делать. И полные сапоги уже снега набрал. Ну, так укачала. Работает работушечки. Развлекаются снегом. Ульяна, лопатку хоть не сломай, а то папа только с тобой купил ее тебе. Да они наоборот засыпают все. Эй, вы что делаете? Савелий, слезай. Лезь оттуда. Зачем ты Не туда надо ставишь? там расчищать. Чистить надо дорожку, а вы ее засыпали. Да, это все надо. Вон туда, да, вот туда надо закидывать. Вообще. Уля без варежек. На улице холодно. Пойдем, загоняй их, они кашляют. Все, пошлите чайник ставить, чай будем пить. Пойдемте чай пить с булочками. Пойдем. Пойдем, я вам альбом купила там. Пойдем. Все, кинули под ноги отцовскую лопату. Пошли, ставь. Ставь лопатку. Пошли. И вот мы ездили в газовый вот такой вот лист на стену с асбестом. И вот корпус на счетчик на улицу. Лист стоит 950 рублей, а счетчик стоит... Ой, не счетчик, а корпус стоит на счетчик. Такой вот желтенький. 1000 рублей. Хотела вам показать, какие у меня сапоги-то. Вот, видите, как открылась. Я видео снимаю, вообще порвался, короче. Я их уже клеила. Наверное, вам ничего не видно, как он у меня тут есть, хочет уже. Я их заклеила по осени. Я проносила их, получается, в прошлом году, только на прошлую зиму вот носила. И они так развалились вообще. Я даже, может, кстати, еще второй сезон только собиралась поносить. Да что ты вообще отпал, короче. Ну, вот так и второй тоже, как бы не такой еще, но... Ой, вроде отдаешь по 2000, наверное, я отдавала в прошлом году за них. Вот за эти отдала 3. Такой внутри мех. Небольшой каблучок. Такой вот. 3000. Но тоже все Китай. Это китайская обувь. Так вот. Такие дела.